блокируй, да вызвали хоть нет! С той стороны лей! Блядь, я долго включу или нет? А ты тут лей, голову, давай ближе! Скорую-то хоть вызвали нет? Да там живой еще! Нет! Что зафиксировать и выдергивать? А ну, смотри, не плохо! Плохо, плохо! Блять, один включитель не работает, ёбаный в рот, блядь. Вот я говорю! Кузельку! Блядь, мы его не ставим, блядь. Открывай, с той стороны лей! С той стороны! Просто, дерни! Давай! Давай ты Давай сюда, машину! Давай, машину подгоняй! Давай, друг! Блять, кабина загорелась, все, блядь. А че? Как ни один двигатель не работает, сколько дергали, блядь. Секунду выдерни. Все. Блядь, здесь же пожарки в колхозе есть, блядь, ёбаный рот, блядь.